Прими удобное, комфортное положение тела. Глазки закрой. Переведи внимание на дыхание. Позволь ему стать вкусным и равномерным. Вдох и выдох одинаковой длины. Мы отправляемся в путешествие за благословением Матери Земли и ее природных царств. Природное царство Матери Земли создадут неповторимость внутри тебя и откроют твою божественную уникальность. Пусть эта сила высвободит твою изначальную суть, твою божественную природу, которая достроится, активируется и запустится, когда ты сможешь жить в этом состоянии своих великолепных божественных потенциалов. Позволь себе увидеть многие живые системы, минералы, растения, животные, стихии, землю, живой окружающий мир и дай себе разрешение на выстраивание новых горизонтальных связей со всем присутствием Божественного на планете, на высвобожденное место и пространство.
Позволь себе черпать, наполняться тем знанием, которое каждое сообщество функционально поддерживало в себе и несло для тебя, чтобы сейчас благословить и подарить тебе его. Настрой свое присутствие на бескрайние живые океаны. Настрой себя на мировой океан, на его сознание и дай себе разрешение на соединение. Настрой свое присутствие на горы, мощные сильные цепи, на вулканы и дай разрешение на соединение с ними. Настройся на растительный мир, начиная с мельчайших микроорганизмов до совершенных больших деревьев, на все, что включает в себя мир растений, грибы, папоротники, множество трав, каждая из которых окрашена в определенный спектр. Это многообразие не позволяет создать охват. Это подобно звездам, рассыпанным по бесконечному небу. И все это солнышко есть на нашей планете. Принимай.
Настройся на пустыни, песок, на горные водопады, плодородные дышащие почвы, на живые кристаллы, что в недрах земли, подземные воды, которые как артерии пронизывают землю, на множественные слои пород, сквозь которые эта вода проходит, на нефть и газ, которые, как некая субстанция тела планеты, находятся в ее недрах. Соединяйся, принимай, чувствуй, солнышко. Настройся своим сознанием на мир животных с их различиями и многообразием, на мир насекомых и дай добро на соединение с ними. Настройся на мир птиц
и дай добро на соединение. Настрой свое сознание на ядро планеты, на ее огненное, живое, магматическое, солнечное сознание. Настройся на облака, синее, звездное небо, на молнии и гром, которые проходят и приходят на Землю. Включай в себя все эти системы, позволяя питать тебя, наполнять той ценностью, которой они обладают, тем даром, который они несут. Ощути лесных существ, тонких духов, которые помогают и поддерживают человека. И тех, кто живет в городах, в наших домах, их зовут домовыми. И еще множество разных форм жизни, которые обитают на земле, которые все готовы поделиться с тобой
Но для этого важно обратить на них внимание. Обрати на это внимание. Включай их в орбиту своего внимания и позволяй им делиться с тобой своей силой. Увидь сияющие каналы к твоему божественному сосуду из божественного мира природы и дай добро перезаполнить его. Настройся на сознание китов, дельфинов. Услышь звучание, которое они издают. Пусть этим звуком произойдет объединение элементов божественного спектра в окружающем мире. Чувствуй солнышко, наполняйся, принимай. Это тебе дар от Матери Земли и ее бесчисленных царств природы.
Плавно возвращайся в здесь и сейчас. Почувствуй свое тело. Мягко, нежно потянись. Сделай глубокий вдох, выдох. Почувствуй, с чем ты возвращаешься из своего волшебного путешествия. И пусть, когда ты откроешь глазки, мир радует тебя своим многообразием.